Дорогие друзья, в преддверии праздника Дня Победы библиотека номер 10 имени Федора Абрамова подготовила для вас поэтическую страницу «Героев наших имена». Сегодня мне бы хотелось прочитать вам стихотворение Юлии Друниной «Зинка», посвященное герою Советского Союза Зинаиде Самсоновой. Зинаида Александровна Самсонова – участница Великой Отечественной войны, старший сержант медицинской службы, герой Советского Союза посмертно. Воевала на Сталинградском и Воронежском фронтах, участвовала в Сталинградской и Курской битвах. Особо отличилась в битве за Днепр на Мукринском плацдарме. Об этой хрупкой 19-летней девушке ходили легенды. Зиночка отличалась храбростью и смелостью. 27 января 1944 года в бою за белорусскую деревню Холм, Гомельская область, Зинаида Самсонова погибла от пули немецкого снайпера при попытке вынести раненого солдата с нейтральной полосы. В этом бою последний раз услышали друзья-однополчане ее удивительный, чуть хрипловатый голос: «Орлы, за мной!» Подруге Зиночки посвящено известное стихотворение Юлии Друниной «Зинка». Мы легли у разбитой ели, ждем, когда же начнет светлеть. Под шинелью вдвоем теплее на продрогшей гнилой земле. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома, в яблочном захолустье, мама, мамка моя живет. У тебя есть друзья, любимые, у меня лишь она одна. Пахнет в хате квашнёй дымом, за порогом бурлит весна. Старой, кажется, каждый кустик беспокойную дочку ждет. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Отогрелись мы еле-еле. Вдруг нежданный приказ вперед. Снова рядом в сырой шинели светлокосый солдат идет. С каждым днем становилось горше. Шли без митингов и знамен. В окружение попал под Оршей наш потрепанный батальон. Зинка нас повела в атаку. Мы пробились по черной ржи, по воронкам и буеракам, через смертные рубежи. Мы не ждали посмертной славы. Мы хотели со славой жить. Почему же в бинтах кровавых светлокосый солдат лежит? Ее тело своей шинелью укрывала я, зубы сжав. Белорусские ветры пели о рязанских глухих садах. Знаешь, Зинка, я против грусти, но сегодня она не в счет. Где-то в яблочном захолустье мама, мамка твоя живет. У меня есть друзья, любимый, у нее ты была одна. Пахнет в хате квашнёй и дымом, за порогом бурлит весна. И старушка в цветастом платье у иконы свечу зажгла. Я не знаю, как написать ей, чтоб она тебя не ждала.